застрахуй, хуй, застрахуй. Там вон какая-то приборка валяется. Сейчас попробую как-нибудь достать, не провалиться никуда. Камеру пока отключу, слазию, подикать достану. Такая вот приборка старая, не хватает одного элемента. Масло, спидометр, топливо и температура на месте. Неплохая находка, старая, здесь и латунь, и медь есть немного. Всем привет, дорогие друзья, рад приветствовать вас у себя на канале. Я уже нахожусь с утра пораньше в лесу, пока не так жарко, ну хотя уже жарко, со мной сегодня тележка. Но приехал я сюда сегодня собирать не металлолом. Приехал я сегодня сюда посмотреть вот этот вот тент. Кто-то его здесь раскинул, вот, кто-то, видать, выкинул. Может, кому-то понадобился, раскинули. Он в некоторых местах какой-то дырявый. И не особо большой такой, камазовский, наверное. Кто-то раскинул его, и он тут уже валяется больше недели. Никто его не забирает. Валяется на дороге. Я же, когда возил металлолом, заметил его. И сегодня решил забрать. Вы, наверное, сейчас меня спросите: какой тент? Где металлолом? Нафиг он тебе вообще нужен? Дело в том, друзья, что ездят цыгане по поселку, скупают металлолом, ну типа предлагают услуги, там, куплю металлолом, подушки, перья там разные. В том году они также проезжали, один пристал: давай мне металл сдавай, что ты ждешь, давай мне сдай металлолом по-братски, давай я у тебя возьму за 15 рублей, нежели ты сдашь за 10-12. Летом же цены падают, он типа давай по 15 возьму. Я ему отказывал, в общем отвязался кое-как от него. Я думаю, каждый понимает, что однажды вот так вот можно встать утром, а у тебя полкучи металла. Обидно будет. И также лазит всякая школота, смотрит, у кого что утащить. Вот некоторых уже моя доблестная разведка заметила, типа присмотрели у меня металлолом, мою горку, и хоть чем-то ее надо как-то накрыть. Этого, конечно, не хватит, может сейчас вот эти еще разверну. Если меня не сожрут комары. Сейчас, в общем, вот этот вот скатаю я, брезент. И, наверное, включимся, друзья, для дальнейшего рассуждения. И также покажу вам находки, которые мне удалось собрать сюда по дороге. Всем приятного просмотра. Поехали, друзья. Свернул его более-менее по-убогому. Вот это вот бы желательно на месте отрезать, чтобы ее не тащить. Но у меня ножа с собой нет. Придется с собой забрать. Не отрывается никак. Так-то он вроде большой. Пока что один заберу. Вот эти не буду трогать. Здесь они валяются, судя по всему, давно. Вот смотрите. Вот какой слой нарос уже. Вот на вот этом клочке. Они, видать, тут валялись. Просто не было видно их. Кто-то разворошил, но не забрал. Мне, надеюсь, пригодится, будет нормально, от всяких посторонних глаз. Более-менее так металл у себя, так скажем, застрахую. Здесь, кстати, экскаватор пока копал. Тут старая свалка, вот в лесу. И здесь я нашел кое-какие находки. Вот такой вот остаток от крана, пошкрябал его. Он полностью латунный. Находка хорошая, цвет мед такой нормальный. Здесь грамм, думаю, 180-150 точно есть. Такая вот фара. Здесь пара медных проводов. Ну и алюминька всякая. Также пока сюда добирался по дороге, нашел кучу всяких газовых баллонов. Вот таких вот. Медный провод. Здесь и алюминиевый. Вот этот, не знаю, наверное, черный металл. Баночки. И вот такую вот арматуру. Ну вот еще тоже черный металл. Фрагмент вот с этой панелью вы уже видели. Такая неплохая, советская. Будет что поразбирать на зиму. Еще также в том углу вот такие грабли нашел.
проволока скрученная и вот черный металл. Мешок с собой на всякий случай прихватил. Сейчас мы все это с вами уложим, также загрузим на штенд и двинемся домой. Но на этом видео не прекращается. У нас видео минимум 15-18 минут, это только минимум. Так что продолжим с вами поиски. Ну и, соответственно, будем как-то вот этот вот тент закидывать на кучу. Посмотрим, накроем, что из этого получится, насколько он вообще хватит. Поехали домой. Пока еще тут нахожусь, залез еще раз в эту кучу, нашел медный провод. И вот еще, смотрите, вот медяха, вон она идет оттуда. Вот какие-то провода. Будем все дома смотреть, медь или не медь. И вот идет, туда уходит. Вот. Но это чермет. Это из чермета проволока, а вот это с окислениями, похожие на медь, но не знаю. Дома видно будет, все посмотрим. А вот этот алюминиевый. Нашел еще кусок провода. Это холодильник, судя по всему. Мимоходом выезжая, остановился опять возле вот этих вот кучек. Дождем кое-что опять довымыло. В общем, друзья, вот так вот его пока накинул. Не стал его разворачивать, но он короткий совсем. Вот даже одну сторону не закрывает. Такое вот говно получилось. Сейчас не знаю. Доеду, наверное, опять туда, посмотрю. Второй там какой-то валяется. Не знаю, он вообще рваный или какой, в каком состоянии. Там смятый валяется еще один синий. Доеду, посмотрю. Если что, вот так вот два поперек сделаю потом. Он очень короткий. Вернулся я уже из леса домой, приезжаю, а мой тент валяется. Ветер дунул, он упал, блять. Я еще та голова, конечно, повесил его задом наперед кольцами вниз. Сейчас уже все переделал, заново натянул и закрепил. Теперь точно никуда не денется. Та вторая часть брезента в лесу совсем негодная. Я приехал, начал его разворачивать. Он вообще весь рваный, то есть совсем никуда не годится. Продолжим поиски после небольшого ремонта. У меня поломалась техника, поломалась моя тачанка. Что же произошло, сейчас все расскажу. В общем, вот это колесо у меня постоянно спускало. С ним были проблемы. Здесь вот такой вот древнегреческий штуцер. У меня сломался насос. Насос, в общем, на помойку. Он совсем не качает. Купил вот такие вот обычные камеры. Вот уже такие современные. С нормальным ниппелем, чтобы накачивать велосипедным хорошим насосом. Вот с этим колесом у меня были постоянные проблемы. Накачаешь на один день. Снова спускает, следующий день опять нужно качать, качать нечем, по соседям я бегать не хочу, купил вот такие вот, какие-то толстенные, не то что привычные, вот такая вот тонюсенькая камера, такая вот более-менее, что ли, на автомобильную смахивает, ну в смысле по толщине фиг его знает. В общем, сейчас поставим, здесь очень хороший такой большой плюс, что вот это вот все болты можно спокойно раскрутить, не надо ничего бортировать на этой тележке. Раскрутил болты, снял половинку, затолкал камеру, поставил покрышку, закрутил все болтами, все идеально. Также у меня еще поломка вот здесь. Она еще не отвалилась до конца, но уже, смотрите, хана. То есть, проще говоря, если на тачке ворочать в ближайшее время какой-нибудь сырой песок, тяжелые грузы, вот эти вот крепления оси, они просто туда вдавятся, и ось будет там гулять, она вот провалится вот в эту дырку, все войдет туда вовнутрь. Их бы можно вот так вот зацепить сварочкой, все будет нормально. Но я сегодня замучу быстрый ремонт, такой, скажем, без сварки. Сниму вот это вот колесо и что-нибудь туда, какую-нибудь, или дощечку вот такую, в притирку прямо вобью с этой стороны, чтобы она не выходила. То есть вот отсюда будет
И вот до сюда по размеру такую вот где-нибудь отыщу. Или какую-нибудь железку, смотря что сейчас попадется. Наверное, скорее всего, деревяшку. Сюда вот ее затолкать. И два самореза вот так вот, полностью не закручивая. Хоп, хоп, чтобы она не вышла никуда. И будет все идеально. Здесь, то есть, будет все держать. Вот эта вот рейка. Все будет нормально. Я особо на ней ничего уже тяжелого не тягаю. Раньше на ней и песок возил, и землю возил, и кирпичи возил, и что только нахрен не возил. И дрова на ней возил. Этой тележке уже, наверное, лет эдак 15. И она все держится. Вот только появились первые изъяны. Ну, колеса на ней уже меняли. На ней тоже какие-то были конченые колеса. Вот это уже совсем другие. Ну ладно, в общем, не будем отходить от темы. Сейчас приступлю к колесам. Вытащу отсюда колеса. Сделаю новые камеры, поставлю. Отремонтирую вот эту вот часть. И потом, друзья, вернемся с вами к поискам. Не переключайтесь. Что ж, друзья, на столе готовый результат по колесам. Чуть-чуть обосрался, но не без этого. Сначала прикрутил гайками вот в эту сторону, где торчит сосок, потом все переделал, но это не попало на видео, так как камера у меня сначала находилась на этом краю стола. У нас 30-градусная жара стоит, и камера буквально перегревается. Она даже вот тут вот стояла и в тени перегрелась. У нас в тени плюс 30. Тенек меня еле захватывает, но пока сделал вот эти два колеса, душнилово, просто ужасающие. Ту частью, где поломка на раме, показывать не буду. И сейчас собираю колесо, закручиваю все вот эти болты. Увидел, что у меня здесь дырка. Не хватает одного болта. Видимо, кто-то в свое время уже его успел сдать на металл. Вот эти вот старенькие камеры я не буду выбрасывать, они хорошие. Будут лежать про запас. Если что-то случится с одной из тех, на замену станет вот это вот старческое. Продолжаем проводить разведку местности. Это видео я начал снимать в июне, заканчиваю в конце июля. Ну все как обычно. На самом деле стояла жара, и я знаю, что вы очень соскучились по новым роликам. За простой меня извиняйте. Но вина по сути не моя, так как в такую жаркую погоду вообще невозможно ничего делать, особенно на солнце находиться, да и копаться с чем-то. В общем, вы сами знаете, дела так хватает в моей сельской местности, а в жару особо дела ты и не поделаешь. Вчера еще по жаре я поехал прокатиться в лесок, и, мягко говоря, охуел. Дорога, разбитая в хлам тяжелыми самосвалами после дождей, только начала приходить в порядок, возвращаться в свое нормальное состояние, в свое привычное русло, дабы на ней хотя бы было нормально ездить. Но ее перекопала какая-то обезьяна.
Все в ямах скрозь, как оттуда начали, и там вон закончили. Она уходит еще туда далеко-далеко. Кому, блядь, в голову пришло копать дорогу? Каким имбецилом надо быть, чтобы, блядь, копать на лесной дороге? Одно дело копать, но, сука, ни одной ямки, блядь, не закопано. Тут нарыл, там нарыл. Какой хуй тут искать-то, блядь, хуй? Тут что, 50-килограммовые движки, что ли, закопаны, блядь? Или швеллера пачками лежат? Я не могу понять. Почему я так бомблю, некоторые могут спросить. Вот, откопал, забирай свое говно. Что тут найти пытались? У меня нет слов. Прибыл я на место, наверное, уже всем узнаваемые, кто меня постоянно смотрит. И, кстати, друзья, походу были инопланетянины. Утащили кресло. Здесь кресло стояло хорошее. Ни дырки, ничего на нем не было. Кто-то привез, но странно, почему одно. Кто-то его выкинул, его сюда ставили. По-любому инопланетяне были. Вон жака не доели. Так вот, друзья, мы на месте. Я здесь давно очень не был. Вот вчера приехал, посмотрел. Тут тот сидушку выкинул. Она тяжелая, на ней металл хороший. Мы ее с вами сегодня заберем. Здесь еще валялась лопата в куче. Тот черенок с нее, короче, взял и лопату выкинул. Блин, странно, конечно, люди. Ну ладно, может, кому черенок нужен будет. Лопату мы забираем. Сейчас еще вытащу кресло и посмотрим еще что-нибудь. Может, еще что-нибудь такое интересующее нас найдется. Заметил в кустах какую-то байду. Что это такое? А, я думал, еще одна какая-то сидушка. Вот эти части металлические, кстати. Сейчас, если получится вытащить, достанем. Оторвал я вот эту железку. Она, кстати, походу вообще алюминиевая, а не железная. Хоп, видите? Алюмишка. Вот это, скорее всего, тоже алюминий. Сидушки, кстати, вес такой немалый, нормально весит. Прям закидывал, вес есть. Поэтому я ее забрал. Проехал чуть дальше. Здесь тоже срач устроили. Здесь валяется, не знаю, какой-то тент, то ли. Непонятно что. Здесь вот есть такая вот... Есть такой, точнее, кабель антенный. Но я не знаю. Вроде даже медная жила. Можно забрать. Возьмем. Сейчас еще вот тут вот проверим, что здесь валяется. Ключик латунный заметил. Комиксы какие-то. Вон кто склеил, наклейки. Какой год, интересно, тут. Фиг его знает, нету года. Да, весь лес в помоях. Продолжают бросать, а то ведь мусорных баков же нету. Прям на дорогу вон кидают. Корзинка вон валяется, но в этот раз она не из медной проволоки. Очень жаль. Опа. Ух ты, я помню такие тачки. Кто помнит, сразу ставьте с лету лайк. Сдвинул все более-менее от дороги, вот это говно. Прихватил вот такую корзинку, выставлю, может кто возьмет. Или нет. Что-то она хрустит вся. Так вроде нормальная. Но она рассохшаяся уже. Ну фиг его знает, брать или не брать. Что-то хрустит она вся. Ну так нормальная. Не знаю. Проехался туда чуть дальше. Нашел вот такую вот советскую какую-то урну. И потерял свой телефон, на который я снимаю. Ходил, искал 2 раза туда. А он упал у меня в самом начале, откуда я только отъезжал вот с этой урной.
Что ж, дорогие друзья, давайте подытожим итоги сегодняшнего видео. Находок сегодня не так много, как это обычно бывает. Разобрал вот этот вот чемодан, ручку точнее от него. Это черный металл, алюминька, спицы такие были еще внутри. И вот это тоже чермет. Идем дальше. Чистая медь попалась сегодня в лесу. Также вот еще несколько проводов медных удалось найти. Вот такой вот неплохой латунный кран, точнее часть от него. Ключ латунный. Щиток приборов старенький. Алюминий Электротех готовый, полуготовый и не готовый. А также всякий третьесортный алюминий. И 5 алюминиевых банок. Кабель антенны оказался все-таки современным. Я на откусе в лесу увидел, вроде бы как думал, медные жилы, но оказалось чермет. Ладно, пойдет куда-нибудь на завязки, как обычно. Разделался с креслом. Вот это сначала подумал алюминий, а оказалось нет. Это какая-то проволока. Здесь уже сиденье перешивали, судя по всему. Вот эту вот перину нижнюю меняли. И здесь оказался мешок. Вот он, кстати, я уже его набил в сегодняшнем найденном. Здесь вот газовые эти баллончики. Да, машинка тоже пойдет. К сожалению, она в таком вот состоянии. Пойдет тоже на переработку. Ну и здесь все, что мы сегодня находили, я запихал, что можно было впихнуть. Сейчас еще мы все с вами взвесим. Прям сам Бог мне послал этот мешок. Кресло вот это было вроде так еще и ничего, но у него заклинил механизм вот этой откидной спинки. Она вообще никак не реагирует. Вот эта вот штуковина тоже была заклинившая. И вот это, к сожалению, тоже не поворачивается. Это уже я молотком ее туда вогнул. А так, с виду креслица было-таки довольно еще неплохим. Вес спинки вообще хороший, 11,5 килограмм. Я здесь думал килограмм 8. Неплохо для такого креслица. В прошлом году я находил другое, она весила всего 5 килограмм. А это прям цельное железо. Вес остального черного металла в мешке составляет 6 килограмм. Итого у нас сегодня получается чермета 17,5 килограмм. Кому понравился данный ролик, поддержите его лайком, подписочкой на канал. Всем удачи, друзья, до скорых встреч, скоро увидимся.